вот и финал наших испытаний этой камина. Пару слов вопросов задам заказчику. Заказчик будет за кадром. В общем, Алла, я так понял, вы очень давно выбирали себе камин, да? Да. Примерно какой период и как давно вы хотели, чтобы у вас был камин? Ну, года 3. Года 3. Знаете, у меня заказчик, который я вам показывал, помните камин? Весной, который он тоже 3 года искал. Видимо, когда припечет всех, все начинают А думать. какие варианты вы рассматривали? Ну, типа буржуйки, но красивые. Ну, металлической печки. Металлические, да, потому что кирпич у нас не проходил. А вот то, что вы видели в магазинах, есть много всяких каминах, что вас смущало, не устраивало в этом? Очень не хотелось, чтобы все тепло уходило в трубу. Топить улицу. Потому что общее мнение, что камин – это тепло, пока он горит. Ну, так это любая металлическая печь, тепло Да. как горит. Мне хотелось, чтобы она отдавала тепло внутрь, а не улице. Ну, и вот мы 2 дня, и вот если... Мы нашли золотую середину. Ну, меня, честно, поразило то, что вот процесс как горения активного где-то было 3 с чем-то часа, но вот уже день закончился, прошло, наверное, часов 8. Отопление, наверное, вы уже включили, да? А? Отопление-то включили уже? Убавила на минимум. Убавили на минимум. И как бы целый день эта печка отопила этот дом, получается, правильно? Вот здесь 400 кубов. Когда вот вы меня пригласили, я приехал посмотреть, я это помещение посмотрел и очень поразился, что оно такое огромное, 400 кубов. Вот. А в целом впечатление об этой печурке? 7 минут и уже плюс 3 градуса – это сильно. В таком большом Да. внизу, да? Да. У вас это градусник прямо у пола, и да. он 27 показывал у пола. Да. Котел нагревает это помещение, ну, чуть меньше суток. А здесь 7 минут и уже плюс 3 градуса тепла, и чувствуется воздух теплый. Понятно. В общем, по тому, как она дает тепло, вам, в принципе, все понравилось. А визуально, как выглядит камин? Нет, визуально очень Да. хорошо. Обыграем его согласно нашего помещения, а так он, то, что он ромбик, то, что он не рубленый какой-то, он какой-то... Он, наоборот, граненый. Не Восьмигранник. Не рубленый в плане, Не квадрат. Не грубый. Не Ну. грубый. Он какой-то вот такой вот, хай-тек, конечно, но он добрый. Понятно. Ну, я в своих печах стараюсь, чтобы они были... Какая-то изюминка красоты у них была. Да. Есть такое здесь. Ну, там у меня один шов сварной заказчику не понравился. Говорит, у тебя вот тут недошлифованный. Говорит, ай-яй-яй. Да, и я сказал, решим этот вопрос. Вот. Нет, по эстетике, конечно, он хорошо. Он пишется, и то, что огонек такой, там видно в окошко, это вообще... Стекло не загрязняется. Не загрязняет. Да. Ну и печь большая. Нет, самое главное, что она оправдала все наши ожидания. Потому что, когда ты приезжал, было 15 градусов, и мы пушку включали, а тепла не было. Двумя пушками. Да, 2 пушками, а тепла не было. А здесь, говорю, 7 минут, и уже воздух стал теплым, то есть нос не мерзнет, а потом-то ведь вообще... А потом Ташкент, в футболке невозможно ходить. Невозможно ходить, окна открывали. Ну, у нас тут там термометр что-то ерундил, Да. но за 30-то точно уходила там эта температура. Очень было жарко. Да, очень жарко. Из-за эксперимента окна не открывали, но с ума сходили. Да, и я попросил заказчицу окна не открывать. И просто... Я-то там доделал баньку, там банька, трубу надо было делать, а заказчица просто из дома уходила, потому что здесь невозможно было выйти. Ну и пару слов в заключение. Спасибо большое. Я очень рад, заказчик доволен. Все, всем счастливо, пока-пока. Заказывайте печки
перья, и будет классно.